Мухомор цезаря, Аманита кейсаия, съедобный гриб семейства аманитовые мухоморовые. Также его называют цезарский гриб, царский гриб, кесарев гриб. Встречается с июня по октябрь в старых светлых лесах, перелесках, лесных порослях, на границе лиственных лесов и лугов. Традиционно произрастает под каштанами и дубами, реже по соседству с буками, березами, орешником или хвойными породами деревьев, встречается в Евразии, Америке, Африке. Среди стран Западной Европы распространен в Италии, Испании, Франции, Германии. На территории СНГ встречается на Кавказе, в Крыму и в Карпатах. Екальцинированных почвах. Занесен в Красную книгу Германии и Украины.